Хотите, чтобы ваша кухня выглядела стильно и дорого, и без дизайнеров? Тогда эти советы для вас. Делайте фасады максимально цельными, без лишних стыков и разделений, и тяните их прям до потолка. На фартук мы выбираем самую красивую, качественную плитку, ведь фартук у нас всегда с вами на виду. Это лицо кухни. Самый лучший вариант — это широкоформатный керамогранит 120 на 60. Фасады у кухни мы берем все-таки однотонные, лучше приглушенных оттенков. В нашем случае это вот такой темно-серый графит. Если вы все-таки будете комбинировать его с деревом, то выбираем ровные текстуры без сучков и задоринок.